Погода сегодня, солнце прям безоблачное. Я до Краснополяна еще не добрался, надо ехать. О, спасибо. Знакомься, это Марина едет со мной. Привет, привет. В никуда. Всем доброе утро. Сегодня я вот спал на таком шикарном диване. Ну, сейчас я вещи собираю, поэтому тут такой, я, в общем, пакуюсь. Вот ребят в гостях остался. У них тут свой дом. Правда, вот построили в 2014 году здесь такой, прям возле дома. Шоссе построили. Ну, говорят, ничего, нормально. А так вообще вот, ну, очень тоже необычно. Такой вот частный дом. Вчера набрали домашнего, вот сейчас я себе там грибочков, варенье, лимоны, мандарины, хурма. Здесь у них вот кругом все растет. Ну, здесь вот надо тоже будет потом Вова заниматься. Вот хурма. Вон там 2 дерева, а это у соседей. Это лаврушка. Ну, такой вот участок еще до конца. Погода сегодня, солнце прям безоблачное. Я до Краснополяна еще не добрался, надо ехать. Уже, ну, сейчас я собираюсь и еду. Вчера уже мы допоздна прокатались и не стал в ночь, никуда не поехал. Давай. Привет, трогательный. А ты что, переехал сюда? Я в гостях здесь, я видеоотчет не снимаю. Анюта! Анюта, спасибо за такой сюрприз, круто! Она меня сразу узнала, даже очки наперила, думала, что в очках хотя бы не узнает. Она сразу говорит: Игорь, как ты Глаз алмаз, глаз алмаз. Ну ты молодец, ну да, держи. О, спасибо. Спасибо тебе огромное. Ну, я собрался на Красную Поляну. Ты до вечера там что работаешь, или что там вообще? Я до 4 часов где-то буду. Да? Угу. И потом что? И потом я свободна. Свободно, да? Можешь в город со мной поехать, да? Да. Я очень рада тебе. Давай, делай дела, я тогда с тобой заехать тогда? Ну, мы созвонимся, хорошо? Давай, наберешь, я тут буду где-нибудь рядом. Да, Красная Поляна очень красиво. И особенно туда подниматься, на розовых фруктах. Там очень красиво. О, сейчас мы туда поднимемся. Ну, прям туда мы не поднимемся, там только на самый верх можно на канатке подняться. Но там в округе очень Ну куда сможем, поднимемся, да. В общем, едем. Слушай, это так в круто. ночи на Красную Поляну. Ехать куда-то, толком не знаю куда, можно ли туда проехать Да, или я нет. так В этом всегда, есть свой кайф. Я так раньше всегда делала, а сейчас я что-то говорю какую-то скучную, однообразную жизнь. Это, ну, надо исправляться, от тебя зависит. Потом с ведущей надо было брать интервью, и они на меня смотрели, что ты тут делаешь? Что ты тут делаешь? Цель твоего прихода. Я говорю, учиться. Они говорят, ты умеешь. У тебя и так все получается. Ты умеешь. И я поняла, что вот это какие-то вот действительно внутренние дурацкие страхи и блоки, которые ограничивают. Мы все можем, все умеем, если вот эти страхи Вообще, убрать. у нас все вложено в нашу базовую комплектацию. Да. Небесной канцелярии об этом позаботится. Да. Очень правильные слова. Знакомься, это Марина едет со мной. Привет, привет. В никуда. Мы едем в никуда. Как оказалось, еще старая. Когда мы первый раз виделись-то? Лет 7-8 назад, да. Лучшая подруга моей, очень хорошей подруги, да. Анют, привет, вот мы собрались. Анюта,
Мы собрались, вот едем на Розу Хутор, ну, едем на Красную Поляну, и причем так едем, что не знаем, куда мы там приедем. И притом мы это делаем в ночи, это надо обязательно отметить. Да, не понимаю точно куда. Ну, 7 часов сейчас вечера. Да, точно, сейчас оказывается уже все. К тому моменту, когда мы приедем, будет часов 9, 100%. Часа 2 туда ехать. Да? Но мне показывает час 9 минут сейчас вот навигатор. Ну, если не будет 2 для пробки. Пробка еще может быть. Так что мы нацелены на интересное путешествие. Да. Ночью тоже своя атмосфера, все светится. Я сюда же как раз в Сочи приехал в ночи. И я город впервые видел вот вечерний такой. Тебе нравится снимать в туннеле? Я люблю туннели, да, мне почему-то, да. Все, вот хотел в туннеле остановиться. Послушайте его шум. Вот, пытаюсь поймать тишину, и прикольно нарастающий шум, когда машины приближаются. И резко наступает тишина. Оп! И тихо, да? Прикольно. Ну все, мы въезжаем на Красную Поляну, или в Красную Поляну. Поехали по новой дороге, и там параллельно идет еще одна дорога старая, я так понимаю, тоже. На нее сверху можно посмотреть. Какая-то речка течет здесь, прикольно. Горная. Холодно, кстати, уже так. Мы же выше поднялись, да, здесь? Да. Несколько температура на 10 градусов холоднее, чем внизу. Едем, просто тыкаем в навигаторе какое-то место, которое нам кажется, что оно со спутника, как будто бы можно там какую-то базу сделать. Но мы в гору поднимаемся сейчас, хотим, чтобы были, ух ты, уже какие виды, кстати. Темно, вокруг плохо видно, но надеемся, что мы найдем какое-то там место, где вот будут какие-то виды недалеко от дороги, ну, куда можно проехать. Да, вот тут не знаючи, конечно, не покатаешься. Вот тут дорога как будто бы есть, а тут вот опа, КПП, стоп, ну, в общем, не проехать туда. Надо искать другое место. Но виды здесь, конечно, вот такие вот уже. Вот мы сейчас с горы вот прямо. Через 200 метров поверните направо, во двор. Да, Вася, ничего ты не знаешь. Он должен учитывать вообще вот эти, как они называются, ну, ворота закрытые. А может, надо другую эту надо заехать? Сейчас надо поискать, да, надо по другой дороге. Так, выйдем. По традиции выйдем, ну, в темноте, конечно, вон там вверх какие-то подъемники, вот уже вниз, вот тут гора прям впереди, такое очертание видно. Здесь красиво и очень холодно, уже 5 градусов, 6-5. Ее не видно на камере. В общем, вон там вот горная вершина, покрытая снегом. Вот чем удивителен Сочи. С одной стороны море и 15 градусов, да, а с другой стороны горные снежные вершины и минус. Это что за место вообще? Как это? Мне кажется, это, ну, это вот Красная Поляна и есть. Вот Она сама, да? А это, по-моему, место садок. Как здесь интересно, слушай, тут такая развитая все. Да, здесь инфраструктура вообще. Камера. Ограничение 60. Отели, разные красивые здания. Всякая, да, подсветка. Да, да, вот Марриотт. Какая-то движуха есть тут, получается. Вообще красиво, смотри. Вообще, смотри, так все. Камер нет. Я в таком европейском стиле, да? Сейчас у мужчины охранника спросил, есть ли вообще такие места здесь где-нибудь. Он сказал, ну вы что, ребят, нет, вот здесь, говорит, вставайте, ночуйте вот на это. Он, кстати, да, мне говорит, вот здесь можно идти. Да? Но мы сейчас вот все-таки будем по спутнику двигаться. Нашли какую-то смотровую площадку. Туда наверняка есть подъезд. А за ней вот тут как будто бы дикие места. Вот речка. Ну, в общем, там сейчас посмотрим. Мы не сдадимся. Let's go. Да, конечно, не сдадимся. Так, спускались и увидели какую-то дорогу. Какое-то ответвление. Сейчас надо на разведку. Там, правда, какое-то синее здание с синей крышей, я вижу. По спутнику. А, вот оно, да?
А вон, смотри, дальше домик, есть но еще. дальше есть дорога еще. Так. Ну что, проверим. Чтобы это не начинался остросюжетный фильм «Поворот в никуда». Да-да-да. Вау. Смотри-ка здесь виды. Даже здесь, если никто здесь не ездит, здесь уже можно забазироваться. Да. Пошли еще дальше. По идее. Смотри, потому что тут какая-то стрёмная дорога наверх. Вот я, допустим, на ней уже не решился бы поехать туда. И вот тут можно сбоку, блин. Давай-ка посмотрим. Смотри, и виды здесь просто шикарные. Ты посмотри, что вокруг творится. Так, фонарик достаем. И вон эти снежные, эти прям рядом. А что вот там? А вот это дорога получается, да? Ну вот, знаки задороженные стоят. Ну вот. Значит, туда мы пойдем, в тот лес, с которого ты... А, ну вот, да, где-то может быть. Ну-ка, сейчас давай. Фонарик я включил. Вообще вот полянка есть. Смотри. Здесь прям вот можно сейчас вот так вот камни эти убрать в сторонку. И смотри, тут прям вот можно вот. Здесь даже вот. Да. И вот тут виды вообще. Туда, на вершины. Тут все вокруг виды. Прикинь? А вон те белые-белые вершины. Да, так и не вокруг здесь. Слушай, мы нашли базу. Да. Крутяк. Вам все покажем днем, но мы все это видим. Это просто... Кострище хотим сделать чуть подальше от машины. Вот перетаскиваем сюда. Здесь у нас Местечко нашли специально. будет костерок у нас тут будет. Шикарно устроились у костра. Вещи все в палатку убрал. В машине тепло. Хотя, кстати, на улице тоже не так уж и холодно. Было, когда мы сюда ехали, морознее. Но жду с нетерпением утра, чтобы увидеть всю эту красоту и показать вам. Доброе утро. Вот вчера сидели, наблюдали эти горы, вершины, их было видно. Луна светила, освещала все. Вообще, конечно. Все вокруг. С этой стороны. Там внизу город светился. Ну, какие-то дома. Конечно, сыровато. Здесь место так, но тем не менее обалденно, конечно. Вот дорога идет. Вот мы съехали, считай. Вот жук. И сюда поднялись. Дальше вот она пошла. Сейчас поедем кататься. Смотреть окрестности. Ежедневная процедура омовения, как говорится. С учетом того, что здесь градусов 6, наверное, да? Ну, примерно сейчас, да, так прохладненько. Как водичка, как ощущения? Тепленько, я подогрел горелкой. А, Ощущения продумано. Великолепные, когда я моюсь. Голову помоешь и сразу голова такая ясная становится. Будни. Мысли такие сразу уже оп. Будни туриста. Да, будни походника. Путешественника на машине. Сейчас чистенький поеду, тебя отвезу на станцию. Потому что дела все-таки, да, ждать не будут. Да, к А сожалению. так как я свободен в данный момент, я поеду покатаюсь по этим местам еще. Вот это все остается за кадром обычно. Не, я снимаю обычно. Да? Ну, у остальных. Камеры же на штатив можно поставить. Когда он родился. Побегал, зарядку сделал. Теперь Масло выпил. А кто спрашивает, как ты остальные части тела моешь? Ну, на это есть влажные салфетки. Сейчас залезу в машину, разделаюсь там и оботрусь. Ты же тоже снимать будем? Конечно. Сейчас все увидите. Ну все, хорошего понемножку. Место очень красивое. Надо поехать и посмотреть бы еще места вокруг. Полянку прибрали. О,
кроме носков моих шерстяных, спальных. Солнце, правда, сегодня так вот в облаках, но тем не менее красиво тоже. Сейчас считаю дни, как мне осталось. Мне осталось неделя, чтобы оказаться в Питере. Ну, 23-го мне край надо быть в Питере. Сегодня уже 14-е. И вот мне еще столько мест. И, видимо, какие-то места надо будет в Подмосковье перенести на попозже. Я уже чувствую, потому что я не успею. А так, хочется просто здесь еще вот так вот. Что-то я поздно приехал. Сейчас я Марину отвезу. Ей уже там надо по делам. В Адлер сейчас съезжу. И обратно уже по дню прокачусь. Увижу ту дорогу, которая вчера была ночью, днем. И здесь где-нибудь покатаюсь. Ну, еще баню нашел. Я в баню хочу. Тут есть какие-то бани знаменитые. Можно попариться. Может быть, сегодня здесь покатаюсь, вечерком в баню. Потом, да, даже сюда же забазироваться, если я другого места не найду. В принципе, здесь, несмотря на вот эти трубы, там, близость дороги, нормально. Да, прикольно. Мне вообще это место очень понравилось. Надо его на карте отметить. И, наверное, сегодня вот переночую, завтра уже поеду в Майкопский район, где Саше надо ехать. Хотя бы сутки побыть у них, тоже в гостях. В общем, пытаюсь все успеть. Конечно, жалко, что так вот у меня все впритык получилось. Но как получилось. В любом случае, хорошо, что получилось. Так что поехали. Вот так красиво тут ехать днем по этому серпантинчику. Я так себе и представлял. Вот вечером ехали, горы было смутно видно, но было понятно, что не там. А потом еще вышла луна. Да, под луной вообще было. Она так освещала, прикольно. Жалко, на камеру этого всего было не видно, но мы видели. Несмотря на то, что лес вот такой серый, представьте летом здесь, как здесь все зеленое вокруг. Ну, я представляю, очень круто. Вот там дорога идет параллельная. Вот он, почему-то навигатор ведет по этой. Хотя, мне кажется, та дорога также в Сочи туда, ой, в Сочи, на Красную Поляну. Река протекает, такая бурная горная речка. Мзыта, или как она называется, что-то вылетело из головы. Ну тут везде ездить одно удовольствие, тем более мне, которому нравится почти все. Что пустыня там какая, ну где бы я ни ехал, где бы я ни был, мне все равно во всем я могу увидеть какую-то свою прелесть. В любой погоде. Вот сегодня пасмурно, на самом деле время уже 4 часа, опять стемнеет скоро. На фуникулере хотел просто подняться. Вот мне все говорят, обязательно поднимись на фуникулере. Время очень сильно поджимает. Завтра мне, по идее, уже надо ехать. Уже уезжать отсюда. А сейчас погода такая, говорит, ну сейчас не очень будет красиво. Вот сейчас, может быть, завтра будет солнышко. Так что сегодня я сейчас по вечерней, получается, погуляю. Здесь вот по местам где-нибудь. Я хочу в сауну сходить. Там какая-то знаменитая баня. А завтра проснуться и поехать на фуникулере вверх. Прокатиться, спуститься и в дорогу. Хочу походить, погулять, где-нибудь машину запарковать, осмотреться, ну, Через 600 метров поверните направо. Пешком походить, побродить тоже интересно. Потому что все-таки на машине ты как-то все обзорно проезжаешь мимо, а пешком ты вот немножко проникаешься в те места, которые ты проходишь. Ну, допустим, видите, такой домик вот где-то вот старенький. Среди, не знаю, что это, отели, рестораны. Так здорово, когда вокруг вот горы со всех сторон. Ушел куда-то я немножко в бок. Тут частные жилые дома. Ну и отель там строился рядом. Ой, собачки.
Так, что вы не хотите? Вот тут река прям такая горная протекает. Вот мне советовали попробовать сувлаки. Вот. 240 рублей. Вот, говорят, очень вкусное блюдо греческое. Вроде как греческие корни имеют. Визитная карточка Сочи. В общем, типа шавермы получается, только вот тут такой, как она сказала, букет. Картофель фри, курица, салат. Я не знаю, как это есть. Ну, похоже, я это буду есть не на ваших глазах, потому что тут надо обляпаться всему. Слушайте, ну вкусная штука. Есть сложновато, конечно, ее, но, ну, по крайней мере, вот здесь вот прикольно сделали. Прям так мне нравится. Да. Идем в баню. Вот здесь баня, так и написано баня. Здесь жаркая банька. Там безлимитный абонемент, 2, сейчас скидка 60%, так 4400, сейчас 2600 что ли. Как-то так. Дровишки. Такая зона подышать свежим воздухом, я так понимаю. О, здесь бассейн под открытым небом. Вот круто. Пока никого нет. Да. Вот. Ой, сейчас пока кайфую. До 11. Работает до 11. Сейчас время 6. 4 часа 5. Можно услуги банщика здесь 3000 стоит, дороже, чем сама баня. Говорят, это очень круто. Чуть-чуть поснимаю, пока никого нет. Мы же обмениваемся в бане энергией, энергетические места там. Угу. Это тоже. Почти 5 часов я тут проторчал. Еле живой выползаю, прям прогрелся. У них еще здорово, здесь такие, раз в 2 часа я на 2 раза попал. Ну, типа арома, такие процедуры, они там всякие вкусные штуки добавляют. Ну, эвкалипт там, еще что-то. Нашел я одно место, там смотровая площадка. То есть там виды. Ну и посмотрим, как там вообще, что за площадка. Может, там можно и устроиться. Меня это устроит. Либо чуть дальше там есть, можно после нее проехать и как будто бы какой-то съезд в лес. Сейчас глянем. Куда-то я уже так высоко забрался. Ну, еду пока вот пойму, что уже ладно, хватит ехать. Надо возвращаться. Пока идет дорога, и дорога никуда не съехать. Ну, одно было место, там, ну, там как будто бы стройка какая-то идет. Такая строительная дорога куда-то. Так, дорога кончилась. По карте вроде как она была, но тут стоит забор. Вот такая есть площадка здесь. Асфальтовая. И вокруг, конечно, горы, горы, горы. Надо подумать, где мне сейчас больше понравится. А сзади домики. То есть вот тут рядышком какие-то там, не знаю, какие-то вот домики. Все, останусь тут на бетоне. Ложу спать и, в общем, завтра очень активный день. Мне нужно оперативно тут все на фуникулере скататься, посмотреть и стартовать уже в Майкоп. Хоть за бортом и 9 градусов, но тут снег лежит кучками. Ну, лучше сейчас вот так вот нагреть и ложиться спать в нагретой машине. Нашел, конечно, местечко. Время 4:30. Какие-то тачки приехали. Одна вон там музон орет, но вроде сейчас только что выключили. Другие что-то чуваки какие-то подходили, что-то заглядывают в машину. Я так шорох услышал, очнулся, они как раз и пошли.
от тачки в сторону. Уединился, называется.